Привет всем! Вы на канале Пульс Земли. Ежедневный обзор событий и катаклизмов на Земле. Итак, события за 27 апреля. Поехали! В Индии вспыхнули масштабные лесные пожары. В лесах индийского штата Уттараханда за последние сутки зарегистрировано 125 новых очагов возгорания. Департамент лесного хозяйства Уттараханда обратился за помощью к другим районам, так как справиться с тушением этих пожаров своими силами у них не получается. Эти лесные пожары уже уничтожили 250 гектар растительности. Они разрастаются с чудовищной скоростью. Тушение сильно осложняет жара, которая установилась в регионе еще с прошлой недели, а также гористая местность. В зоне бедствия продолжают работать усиленные бригады пожарных и несколько вертолетов ВВС Индии. Главная цель – не допустить распространения огня в заповеднике, где живут большие популяции тигров. В этом году в Индии зарегистрировано 1200 лесных пожаров, которые уничтожили площадь, равную 1870 гектарам. Известно о гибели одного человека и еще 5 получили ожоги различной степени тяжести. Самый мощный шторм с начала этого года обрушился на индийский штат Керала. Он сопровождался сильным дождем, мощным устойчивым ветром с порывами до 28 метров в секунду. Синоптики предупредили о возможном сильном ущербе от сильных ветров, проливных дождей и наводнений в низинных районах. Власти выпустили погодные предупреждения, а также попросили местных жителей быть внимательными при прогулках на улице, находиться подальше от рекламных и шатких конструкций. По возможности не парковать личный автотранспорт возле деревьев. Жертв и пострадавших от буйства этой стихии пока не отмечено. Пострадало несколько автомобилей, на которые упали деревья. Синоптики прогнозируют такую погоду как минимум до пятницы. Потом шторм стихнет, а вот ливневые осадки наоборот усилятся. Всего пару часов интенсивного дождя в столице Венесуэлы Каракасе вполне хватило, чтобы образовались вот такие вот сильные наводнения. В секторе Сан-Хосе-де-Катиса произошел разлив реки, пострадала большая часть жителей этого района. Многие дома в буквальном смысле оказались под водой. Были затоплены целые районы. Высота уровня воды превышала 1,5 метра. В этом месяце это уже второе крупное наводнение в столице. По меньшей мере 800 семей понесли убытки, многих людей пришлось эвакуировать. О пострадавших информации пока не поступало. Автомобили наполовину погружены под воду, местные жители с трудом передвигаются по улицам. В самый раз подумать, наверное, о том, чтобы приобрести в качестве транспорта и надувную лодку. Ливневые осадки продолжаются в Венесуэле больше 2 недель. Во многих районах отмечены сходы селей и оползней, которые утаскивают с собой дома и различные постройки местных жителей. Обильные осадки, которые начались еще 23 апреля, спровоцировали сход селей вблизи города Педжикент в Сагдийской области. Селевой поток заполнил селесброс Заврон, а жидкая глинистая жижа накрыла мост села и дворы местных жителей. Для ликвидации последствий стихии была мобилизована техника и сотрудники Министерства транспорта страны. На данный момент дорога уже расчищена, движение транспорта восстановлено. Местные СМИ информируют, что селевой поток нанес урон 48 гектарам сельскохозяйственных угодий, подтопил подвалы 15 жилых домов жителей села Заврон и 7 жилых домов села Навбунет. К счастью, жертв среди местного населения нет, домашний скот также не пострадал. На данный момент проводятся работы по расчистке жилых домов от грязи. На территории Таджикистана за первые 3 месяца текущего года были зафиксированы 520 природных чрезвычайных ситуаций, а также происшествий. Синоптики не исключают в горных районах сход новых селевых потоков. Мощная пылевая буря накрыла мексиканский город Ла-Лагуна, который находится в штате Коауила. Это уже вторая пылевая буря с начала этого года, которая бушует в этом регионе. Первая была отмечена в начале февраля. Огромное облако песка и пыли за считанные минуты достигло и накрыло Мексику. Буквально через 5 минут видимость в регионе достигала не более 40 метров, а местами и того менее. Видео с этим природным явлением показали очевидцы в социальных сетях.
В момент прохождения бури температура воздуха опустилась до отметки плюс 8 градусов. Обычно минимальная температура тут составляет 19 градусов со знаком плюс. Максимальные порывы ветра достигали 30 метров в секунду. Власти страны порекомендовали горожанам не выходить из домов без крайней необходимости, а также воздержаться от передвижения на личном автотранспорте. На город Сакатекас, который расположен в одноименном мексиканском штате, обрушился градовый шторм. Он сопровождался сильным дождем. Такие погодные условия спровоцировали локальные наводнения. В некоторых районах высота паводка достигала 60 сантиметров. Град достигал размера 2 сантиметров в диаметре. За время буйства стихии выпало его довольно прилично. Местами сугробы достигали 25 сантиметров. Такого количества града не выдерживали крыши домов местных жителей. Аналогичная ситуация наблюдалась и в другом муниципалитете Рио-Гранди. Сильный ливень с градом стал причиной проблем в движении транспорта. На расчистку улиц были брошены все имеющиеся силы коммунальных служб. В общей сложности градовый шторм повредил более 20 домов, а также несколько автомобилей. Жители не пострадали, не считая нанесенного материального ущерба. Около 3 часов дня в провинции Хунань в Китае сошел внезапный массивный оползень. В этот момент в машинах, которые он уволок с собой, находилось 2 человека. К сожалению, один из них погиб. Также там прогуливалась женщина с ребенком. Она чудом успела отскочить и избежать падения. Местные власти сообщают, что причиной схода оползня стали дожди, которые прошли в этом регионе накануне. Как информируют СМИ, это событие сильно удивило местных жителей, проживающих в этом же районе. Сход массы грунта повредил более 8 автомобилей. Внезапные лесные и травяные пожары вспыхнули недалеко от деревни Пирбрайт, графства Суррей, Великобритания. По информации СМИ, суммарно они охватили территорию, равную 15 гектар. На этой территории были зафиксированы 2 крупных пожара в Эш-Рейнджес и в парке Долис-Хилл. В тушении этих крупных возгораний принимают участие более 40 пожарных и 2 вертолета. По состоянию на сегодня известно, что они локализованы на 70%. На данный момент до сих пор не ясно, что стало причиной этого возгорания. Известно, что первые упоминания о пожаре возникли 25 апреля. Власти предупредили местных жителей об ухудшении качества воздуха в этом районе. На улице лучше всего пребывать в специальной маске. В ночь на 27 апреля на город Касипа, который находится на юге департамента Флориды, Уругвай, обрушился градовый шторм. В некоторых районах был отмечен довольно крупный град. Размеры некоторых экземпляров достигали 5 сантиметров в диаметре. В последнее время можно заметить, что во многих странах выпал град, размеры которых достигают 5 или 6 сантиметров в диаметре. Местные жители, которые стали очевидцами этих событий, поделились видеокадрами в социальных сетях. По их сообщениям, стихия буйствовала около 30 минут. Во вторник Национальный институт метеорологии Парагвая предупредил об интенсивных дождях в короткие периоды, иногда о граде и сильных порывах ветра на большей части территории страны. Ближе к утру в департаменте Флориды был отмечен и сильный ветер с порывами 25 метров в секунду. Он отметился поваленными деревьями и сорванными крышами с домов. В Колумбии была объявлена чрезвычайная ситуация после сильнейших оползней и наводнений в департаменте Кундинамарки, который расположен в центре страны. По меньшей мере 8 человек погибли и 4 пропали без вести после сильного дождя, который вызвал масштабные наводнения и сход оползней. Тем временем власти сообщают, что с начала этого сезона дождей от суровых погодных условий пострадало более 20 тысяч человек по всей стране. 85 муниципалитетов в той или иной степени пострадали от сильных дождей. Сильнейшие оползни сошли в муниципалитете Виота. Они унесли с собой несколько домов местных жителей, другие были повреждены или частично разрушены. Многие семьи остались без крова. В общей сложности пострадало 6800 семей, 117 домов были разрушены и 3000 повреждены. Многие дороги разрушены, а многие до сих пор остаются под водой. На юго-западе США продолжают бушевать масштабные лесные пожары.
Они разрушили или повредили множество домов, при этом вынудили эвакуироваться тысячи людей. Сильный ветер со скоростью 35 метров в секунду способствовал быстрому распространению огня. В течение последних суток сгорело больше 200 домов. Жители небольших населенных пунктов были вынуждены спасаться бегством. Один из очагов пожаров на западе штата, недалеко от города Таос, был признан самым крупным пожаром в США в этом году. Лесные пожары в Нью-Мексико вызывают опасения, что регион ожидает жесткий год из-за многолетней засухи в сочетании с обильной сухой растительностью, а также сильными ветрами. Обострение пожарной ситуации произошло после сильного урагана в выходные, из-за которого в течение короткого времени возникло более 20 новых очагов пожаров. При этом общая площадь пожаров в штате увеличилась до 45 тысяч гектар. За последние сутки на Земле произошло 110 землетрясений с магнитудой от 2,0 до 5,4. Землетрясения с магнитудой равной 5 или более произошли в 3 странах. В каких именно, вы можете увидеть на своих экранах. Ну и по традиции минутка позитива на канале. Гортензия садовая. Гортензия садовая или крупнолистная – вид растений, который относится к самым популярным декоративным кустарникам в мире садоводства. В благоприятных для произрастания условиях, которыми в данном случае выступают субтропики, может разрастаться до 4 метров в высоту. Однако по мере продвижения в северном направлении ее размеры уменьшаются до 2 метров. История красивейшего кустарника началась много лет назад на просторах Южной Японии. А в конце 19 века представители вида появились и во Франции, где были выведены различные сорта гортензии садовой. Сегодня декоративное растение отличается нестандартной формой куста и ярким цветением. Активно используется при оформлении садов и парков. При правильном уходе гортензия садовая цветет с июля до начала осени. А с приходом первых осенних холодков ее листья приобретают красновато-бронзовый оттенок. Спасибо вам за просмотр выпуска, спасибо за внимание и до завтра.